Ну, сейчас дарим чудес. Ну что, все готово? Все готово, еще у нас этот. А подожди, а Гоша тоже на своей будет? Гоша тоже приедет, да? Ёпрст это. Mėlyna frontera vakar nupirko slėdus. Tai va, pačiarika, tai irgi vakar greit naktį nuvažiavusi. Pamačiau rytoj pakatuškę, sakau, greit varyk ir pirmą nakties grįžo tik tais iš Šiaulių parsivarė. Tai vakar dar ten vienas nusipirko Torėgą laistę, užvakar laistę, vakar ten pratęsimas laistymo buvo pusgirdį nuvažiavo. Juos padarinėjo už 600 be lebiotkės ar už... Karočią, dar nusidėrėjo ir su lebiotkė. Gerai, einu dar. Ten. Кому регистрация тут идет? Регистрация. Давай, по 30 евро все. Тут свой брат. По 30 евро надо собирать. Ну что, это пацаны свои все. Не, ну на первый раз бесплатно. Это промо-акция. Попробовать. Потом понравится, будут за деньги. Ну как, фронтера идет? Или еще не пробовали? Это не пробовали. А черная, Макс, где вообще? Так сейчас, я звонил, вот ехал, звонил, они грузят, короче, полсервиса. Ай, так они же, блядь, и Гоша будет на своей. Да. Я еще сказал, что в сварку взяли на всякий случай. Вот знает какой-то. Посмотрим. Аж милю Летова. Точно такой же двигатель, как и у вас. Так один в один они, 2 наверное. литра. У вас покрышки так себе. Крышек нету. Вот это лебедка есть. Это плюс. И это хуйня. Это, ну, я надеюсь, это не пригодится. Лебедка это заебись. Чтобы до вечера не торчать там. Что это там? Завтракаете, да? Иди. Да, я как-то пока не хочу. Потом, знаешь, Но. Кино аппаратос. Юркейп? Ледине. Что? по-русски можешь не говорить. Все понял? Сергей? О! Все понял? Сергей. Так сколько у нас? Подожди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. И еще двое. 15 машин. А куда едем? System crash.
lost control, largely. Say you want a revolution, so the intense of this solution. This is nothing but illusion. All I want is retribution. I'm being strikes the hour. Triple fucking systems power. Falling now and singing louder. Everything is pure power. Я нашел старые кассеты. Вот они. Сейчас у нас MTV Mega Hits 95 год. Поехали, ребята! Вот это наша бывшая гора, которую штурмовали многие. И вот так вот ее забаррикадировали. Разровняли тракторами, наложили бетонных блоков. Не хотят ребята, чтобы тут катались. Там внизу наша колонна вся. Надо и нам вниз спускаться. А тут какая-то первая поломка. Пока сгинутико, хебра. Langas neužsidaro, tai mes. Dabar jau, šitas langas dirba. Первая пониженная. Гоша, А где он? Что опять? у меня, короче, зарядку, он чуть-чуть дает. 2 литра, 85 киловатт на второй. На медведях. Че, нормальные медведи? Давай, Бог, меня. Воу! Фига ж на дыбы встал, ты видел? Надо, ты только потише, полоси не переломай. Ряд. А тут и так. Ты видел, он на дыбы встает у тебя. Крестовина хуярит очень. А че они все спустились? Не, я думал, что на второй сейчас. Я тоже на второй, пошли нормально вообще. Я вот до сюда, вот, на третий, потом уже кончилось третий. На второй пошел, да? А тогда заходило, когда меньше раскопано было на третий целиком. Там дочь еще там яму такую раскопал, я ее пробовал. Я видел. Но он там Уже все. газ в пол и... Так вот, сзади. Вывернул. А, Додж в яме сидит своей, Макс. Но у него перед не работает. Он не включается. Ну, забьёй!
Вот, уже один приехал, второй приехал. А, 3. Смотри, все стали раком, блядь. 3 стоят раком. Виталик стоит ровно. Там опять возле дерева. Короче, Том, можешь тут не ехать. Первое серьезное препятствие. Американские горочки. Там у нас патруль ждет своей очереди. Здесь улетел между деревьев камушки. Собственноручно ему отсюда выбраться без шансов. Stойка sulankstyta. Dar kažkas buvo čia įtempę. Mažiau turbūt būtų buvo gaila negu jam. Jo. Čia va tiesa šito Nissano vairuotojas ten stovėjo. Ups. Так, водочка. О, стой! Стой! А зачем это? Прикуривать. Давай пускай постоит. А что такое? Не зарезает или что? Блядь. Ё-моё. Лёдку врубает, что это? У тебя ж лебедка Такума. Давай на крокодилах. Я вперед. Сергей, ну что как не любишь, да? Все как, в принципе, Часть такого. Продаю. швейцарские. 6 тысяч. Ивановат. Так. Дай водочку. Пускай постоит на зарядку. Так пускай они все едут. Пускай они едут все. Да куда едут? Там же внизу еще один стоит. В твоем месте коронном. Да что сделать, блядь? И он без лебедки еще. Нихуя там не поможет. Там, блядь, уже помогали 20 человек. Сейчас не провозёс. Не провозёс. Брат, только ему, блядь, здесь. Не, снесет по-любому. Ну куда ж скользко так. Но лучше оттуда, да, и на лебедку цеплять. Но нужно будет толкать, чтобы деревья не почесал. Не зацепной. Я водки набрал, пиво, блядь, с ящиками, там, мясо, кибинай же жена сделала. О, кибинай. Это потом. Бажакин! Спускайтесь сюда, ну селяйский виси, доки пьем провожет. Не, Мы всех виси вожосим. Надо по одному ехать, ты что? Ну что, давай, Дима, так что, мы разматываем, я тогда их вытаскиваю. Увезу в деревню тебя, море не может. Нужно, блин. Лёша, к дереву. А ты что, сам выехать собрался? Что ты тут? Ну надо вот к той сосне. Ты в крайнем ставе, письма на лебедке, ямка, битый, риска, совсем третий час. Ай, ну ё. Вариантас. Назад чуть-чуть. О, все.
Да, пропусти меня. Тут уже все, там половина менжуется, я уже показываю съемки с прошлого раза, как я на Чироке ехал, все такое, но давай, пускай кто боится, пропускайте. И объезжаем туда. Я тогда лавку все... Увезу в деревню, стали позже. Я поехал. Давай. Давай. Jo, tai Vitalijus. O, blėt. Užtat toliau nebenuriedėsi. Jau supratau. Gražiai sukom, lempos nėra, ar... Jo, lempos. O, jo, skilusi. Bet šiaip, kiek iki techo? 12 mėnų. Nu tai tiek ir galėsi važinėti dar. Neskubėdamas. Dabar vat, matau, kad čia O, duris. Gerai, kad vas palaikė, ne? Užsipoliruos, aš manau. Taip, taip. Aš man ketvirtadienį irgi važiavau, bet kelmas toks atpjautas, žinai, ir mane traukė. Nu ir galvoju, sustosiu bus pizda. Tai važiavau per visą šoną. Toks rastas. A, jau. Mes kažkaip gal bandysim į tai pastumti, gal dar žinai, nes jeigu Tai jo. reikia grįžkite Tu padėti. kažkur vaizdą dėdė? Ne, ar savo Tai YouTube kanalas yra jau. Ne. Jo. Offroad Mafia. Galėsi pasižiūrėti, ten yra tokių pusiau profesionalių, mėgėjiškų. Tu pala, Facebook grupėje esi ar ne? Apie ne. Ne, nu tai įstok į grupę ir ten prisižiūrėsi. Стой! Я как бог могу все. Кнопку нажал и машина выйдет. Kodėl поставь priekis, nečiūrė? Это колесо крутится. Žinai kaip? Чё? Сам в гору заезжает. То, что говорил, повтори. Что, засока там? Nėra. Nėra. Pabandysim kažką sugalvoti, davai. Давай уж возняк. Так давай перецеплять сейчас сюда, наверное. Отпусти лебедку. Давай пятку берем лебедку. Перекинем лебедку. Вроде держи. Отпускай. Что? Так у тебя машина натянулась? А? У тебя машина назад отъехала?
Так там в дерево врезалось. Бедное дерево. Що отпустили? Он поедет, не уезжай. Не, Макс идет уже, сейчас дерево. Осторожно, просто. Да-да, с металлическим тросом. На палку намотался. Он все равно слетит туда. Dabar gal irgi per medį, ne? Понятно, был бандой пац važiuoja. Bet jam ratas, Ратас šitai pusėje nusimaus čia garantuotai. jam ratas išleido. Ne, aš galvoju, reikia per medį. Medį tavo šitą pravažiuotų. Nu, per turimas, sėtų galite gal pavažiuoti ten tolyn per medį, tai patemptume. Tai galim jį prilaikyti, va taip. Prilaikom ten. Ну так что, давай Тойоту пропустим туда, пускай он спускается вниз. Да. Или вот туда спустить. Блять, давай я заеду туда. Ты у меня и разрешения не спрашивай. Давай. А заедешь? Разворачивайся назад и вперед, я думаю, должен выехать. Так следующие могут ехать. Ratas dar nenusimovė kol kas. Tai, kad šūdų neprikišti. Tai ten nipelio nėra, jį bet kurią atveju reikės nuiminėti, vežti arba dėti atsarginį. Nėra. Ой-ой-ой. O katuškė jau yra. Nu, Netoli. Toli tavo važiuoti. kur dar tiek adrenalino gausi? Nėra čia daug adrenalino. Civilinio. A, mašina tai gera. Forerunneris.
Що, заживала? Давай все дружно попробуем. Давай, кто? Ну и... Бля, что-то намотали, ты поймешь. Чуть-чуть крутани назад, чуть-чуть. Блять, нет. Радше. Блять, nu, nenusimovė iki šiol, aš stebėsiu. O, padanga tai jau ne kažką aišku. Bet tai labai nepusavai. Bet tai matai, čia ne asfaltas, tai daug nesuvalgys tos padangos. Тяжелый, блядь. Ну, отлично. Но так здесь по-другому тяжело. О, давай. Лебедка! Там Аллану помощь нужна. Что случилось? Как, Что как Аллану? ты думаешь? Дело. В козырном месте? Поехал? А? Аланчик поехал? Поехал. Молодец. Сильно там? Ну, не